Дорогие друзья, сегодня мы все с вами собрались на встрече неформальной. Вот в такой вот неформальной обстановке. Все вы сегодня приглашены на встречу без галстуков под названием «Стихи у камина». И я хочу, чтобы вы сегодня все хорошо отдохнули. Вот в таком теплом кругу друзей. Чтобы у каждого из нас было доброе, теплое настроение. И вот этот вот камин трескучий, да, чтобы он просто вам поднял в эту бурю таких положительных эмоций. И я хочу сейчас вам прочитать стихотворение, которое случайно наткнулось в интернете, но оно как бы сегодня очень подходит к нашей встрече. И стихи напоминают костер, и слова, что дрова для костра. Кто-то зябкие руки простер, чтоб коснуться живого тепла. Чтоб согреться, продолжить свой путь, сохраняет тепло для души. Он пришел у костра отдохнуть, он пришел поразмыслить в тепло. Чтоб очистило пламя огня и сгорел весь душевный хлам. Он готов сидеть у костра, подбирая слова к стихам. Ну вот, и я сегодня хочу предложить, наверное, начать нашу вот эту встречу со стихов о Родине. Я думаю, у каждого из вас есть стихи, посвященные своей родной малой Родины, так как этот год, вы все знаете, посвящен году малой Родины, поэтому хотелось бы нашу, наверное, встречу начать именно с этой темы. И я предлагаю сейчас, кому первому, кто сейчас уже готов. Вот, уже девушка у нас одна готова. Пожалуйста, занимаем вот это кресло и читаем стихи. Белорусской мове. Льется бясчутная матчына мова, гулкой рачулкой породной земли. Быццам мелодия птушки вясковой, спевы народные рыкам знаёмым. Я закахана ў сваёй карані, белой Руссю духмяной, свавольной, дыхаць імкнуся, жыццёю пілюсь, моцная ўсё ты выбежаць здольна. Чорныя дні шчытоваюць, торгаюць боллю, белая, светлая, шчырая Русь. Небо твое, хай хвалю и блакитом, сердце людские живут чистиней, вырою клином тепла, чти молитва, к хатам, жниву до болотяных естей, крик журавлиный обвестить, домой. Все подначалено деву коханию, у нашей колыске спокой, тишиня, степлые люди, что робят огранення, и до сустречи с зорным змерканием, сердце в долонях, родима моя. Это у нас была Ольга Георгиевна. Ну а сейчас я забыла, кстати, вам хотела презентовать новый сборник нашей Евгении Александровны Соломатиной. Называется «Рамонковый край. Васильковый верш». Книга новая совершенно, еще мы ее не презентовали, но так как здесь только одни поэты, наши члены литературного нашего объединения, поэтому я хочу вам просто показать эту книжечку. Книга вся на белорусской мове, все стихи, и именно о Родине. Так что потом попозже, мы, наверное, осенью, да, Евгения Александровна, будем делать презентацию вашего вот этого сборника. Ну а Евгения Александровна сейчас что-нибудь нам прочитает. Только со сборником. Пожалуйста, пожалуйста. У кожнага ёсць мясціна, у кожнага ёсць мясціна, куды сэрца заўсёды і рвецца. Не зарастае сцяжына, радзімай малой завецца. У мяне, дарагая мясціна, моя вёска, дзе я жыла, і назва яе Яськаўшчына. Тут я вырасла, долю знайшла, і шчаслівай была бясконца, побач з роднымі у сям'і. Для мяне тут свяціла сонца цёпла, ярка, тут продкі жылі, і цяпер жывуць яны ў згодзе, землякі маі, і радня, і ў садзе, і ў агародзе, і ў кветніку я свая. Бо тут ведаю кожнае дрэва, куст, сцяжыну, крыніцу і лес. Жаўрука ў небе песні напевы, водар мяты і руж па вясне. У сэрцы кожнага ёсць мясціна, ёсць, канешне, і ў мяне. Моя вёска, моя Яськаўшчына, заўсёды ў сэрцы маім жыве. Спасибо. Ну, кто еще желает о Родине? Давайте. Пожалуйста. И нужно
очень многое изведать, во многих странах бросить якоря, чтобы понять и всей земле поведать, что только дома звезды так горят. Нет ярче красок, нет нежнее звуков. Конечно, где-то есть небесный рай, но для меня, и я надеюсь, внуков, нет краше ничего, чем этот край. Мы оказались здесь по воле судеб, живем под васильковым небом этим. Так было, есть и долго-долго будет. И это наилучшее на свете. Следующий Татьяна. Ой, там так жарко. Диалог о родине. А какая она, твоя родина? И за что ты любишь ее? Там малина, крыжовник, смородина. Там деревня, там детство мое. Ну и что? Это все уже в прошлом, и тебя там давно уже нет. Одолеет тоска невозможно. А приедешь домой, грусти нет. Но твой дом лет уже 20, от деревни за 1000 миль. Да, заставила жизнь помотаться. Есть квартира, есть автомобиль, только просится сердце в деревню, где летом с утра по росе, где петух напомнит про время, где рассвет в необъятной красе. В необъятной? Как это возможно? Ну, увидел, красиво, и что ж. Даже дышишь тогда осторожно, и по телу от магии дрожь. Я не верю, так не бывает. Утро, вечер, и так каждый день. Работа за день так измотает, не наводи тень на плетень. Мою печаль ты успокой, когда откроется порою, как много связано с тобой. А за двиной аллеет небо, стою один, среди могил. Мой город, я давно тут не был, но я тебя не позабыл. На родине так сладко спится и снится предрассветный час. Мать молока дает напиться, а я иду в 4 класс. И еще одно стихотворение. У меня 2 родины. Ленинский район, Черница. Уеду называется, 2-я родина. Уеду. Наверное, было бы хорошо уехать к югу, закинуть сумку на плечо и в гости к другу, где пальмы, синяя волна, и где дельфины, душа там радостью полна, и нет кручины. Еще неплохо на восток, где пихты, сопки, собрать нехитрый уделок в командировку, где расстилается тайга, конца нет края, среди лесов угрюм река там протекает. Отлично было бы совсем уйти на запад, где демократия Эдем, где римский папа, где Капитолий и Милан, где днем сиеста, Венеция и Ватикан, святое место. Нет, в эту летнюю жару на север надо увидеть тундру, Воркуту, оленье стадо. Там гнутся ягель, а в лесу растет морожка. На север очень я хочу, хоть на немножко. Ох, не собрать мне узелок и даже сумку, не светит запад и восток, и даже умка. И друга у меня, увы, на юге нету. Прощайте, глупые мечты, в Черницы еду. Можно я еще? Вот Танечка сказала, родина там, где хорошо. В Лёвно живу 28 лет. А если еще приплюсовать на Росочине, каждое лето ездила к бабушке, то Беларусь мне, вся Беларусь, родина настоящая, полнокровная. У меня есть короткий стишок про Авинский пруд, так его называли, я его так и называю. Аист над Мошной. Белые крылья с черной отметиной, аист взлетел над Мошной рекой. Славная птица, люди приметили, аист приносит лишь мир и покой. Речка и луг, пруд заброшенный вовсе, тропка виднеется, рядом лесок. Как же люблю навестить я по осени, ягод собрать и грибов кузовок. Маленький стишок.
Трещать. Тоже целевой. Трещит. Лоскутами скроенным про мою жизнь. Не люблю нытье я и сама не ною, лишь в стихах однажды душу приоткрою, а житье-бытье лоскутами скроено. Видно, мир таков, раз уж так устроено. Вот лоскут горошек на цветастом поле. Той поры прекрасной не вернуть мне более. По-соседски рядом белый, розовый, и вдали пестреет будто ствол березовый. Черный в крапинку лоскуток темнее, полоса судьбы проверяла временем. И опять с краями полоса светлее. Отпустила, значит, стала чуть добрее. Снова цвет не яркий, серовато-красный, а затем оранжевый, радостной окраски. Откажусь от бурого, мне не нужен темный. Выброшу из памяти навсегда цвет черный. Все. Галина Николаевна. Я прочитаю стихотворение «Отчему дому низкий поклон». Посвящаю дому в деревне Андруки Бишенкольского района Витебской области. К родителям на Радоницу еду, в деревню приезжаю, отчий дом. Дверь заколочена, в окошках света нету. И боль и грусть, что нету жизни в нем. Над крышею дымок теперь не вьется, и на крыльце не ждут отец и мать. Когда уходят те, кто дом построил, дом тоже начинает умирать. Как хочется к углам твоим прижаться и старенькую яблоньку обнять. Чтоб от печали сердцу не порваться, проезжаю мимо я опять. Спасибо, дом, что был моим пристанищем. С печалью и радостью меня всегда ты ждал. И если даже в жизни куролесила, меня любил, прощал и понимал. Хочу я дому низко поклониться за детство, юность радостную в нем. Хочу пред домом просто повиниться, что нет уж сил огонь зажечь в нем. Мирослава, подъезжай туда. Разворачиваемся. А где ты телефон связал? Есть на свете Родина, каждому своя тропка у березоньки. Песня соловья, синь небес раздольная, тишина по ночи. И от этой волюшки аж душа кричит. Беларусь озерная стала мне родной. Радость синевкой, я всегда с тобой. Ну, вот такое стихотворение. А второе стихотворение, оно может быть не в тему, да? Есть такое понятие человеческое, искренность, да? Вот. Есть люди искренние, есть не очень, да? И многие, вернее, не многие, некоторые из нас уже в этой жизни такого наворотили, что не то, что в раю, в аду места, наверное, не будет. Вот такой смысл. Повелось, закуролесило, не судьба, прошу понять, просто строчки в душу влезли мне, просто болью не унять за грехи, за наши тяжкие, да за жизнь без души. Может, хватит, Богом данное, да по-скотскому крушить, не крушить, любить нам надобно, все, что свыше нам дано, жить по-людски, да по совести, да чтоб вместе заодно, ну а мы ж душой убогие, ни святого, ни добра. В рай, наверное, собираемся, только в ад давно пора. Некоторым действительно там не место, за их дела грешные. Все? Да. Ну, все, разворачиваем. Знаете, что я, наверное, вначале надо еще... Ой, ты снимаешь? Давайте я вырежу мне. Наше вот литературное объединение под абажуром, оно расширяет свои границы. Правда, сегодня
мы как бы встречаемся вот в такой уже другой обстановке. У нас уже нет нашего абажура привычного, где мы читаем стихи. Сегодня же мы читаем стихи у камина. В следующий раз мы пойдем с вами читать стихи у костра. Я надеюсь, что погода... Нет. Я просто хотела сказать, что поэтому сегодня вы в гостях у меня. Вот, не знаю, не у сказки, но именно вот в этой беседке у этого камина. Поэтому надеюсь, что когда-нибудь мы, возможно, к любому участнику нашего литературного объединения также сходим в гости вот в такой дружеской обстановке. Ну вот, а теперь я приглашаю всех к столу. Самый плакательный стишок, ну ладно. Ароматный июнь, ветер теплый в окошко, и свободную птицу, встав на крыло, твои пальцы сожмут дорогую обложку, что останется в памяти. Жаль, но прошло. Как-то странно понять. Дети быстро взрослеют. Знаешь, все же все мы остаемся детьми. Пожелаю тебе, выпускник, стань скорее, ты студентом веселым. И помни, есть мы твои, навсегда. И поддержка, опора. Любим очень и ждем. И всегда за тебя. Станешь детскую важную, женишься скоро. Станешь мужней женой, вдохновенно любя. В отчий дом, заклинаю, открыта дорога. Илиозно твоим остается навек. И слезу я смахну, попрошу я у Бога. Сохрани, это мой родной человек. Актуально. Как там не расплакалась, когда читала? А наболевшим называется. Про Сашу хотите? Конечно, про Сашу. Про Сашу, да. Что-то за вечер беда. А ты, зато мы помним, что Саша должен помнить. Больше не буду или хватит, или что? Давай дальше, если еще можешь читать. Было стихотворение, которое скребло. Татьяна сказала, ну это лишнее. Ну 2 хватит, 3 не надо. Ну тоже на выпускном написано. Может, не надо его читать. Это было лишнее. Читай, нам уже. А нам Это не лишних. читал. А нам не лишних не лишнее. бывает. Нам Ну, нормально. оно такое, тема та же просто. Видишь мир, большой, манящий, взрослость руки распластала. Знаешь, будет настоящим только детство. Школа стала отчим домом, где учитель, он казался очень строгим. После школы беззащитным ты найдешь свою дорогу. Только после, жизнь померив, осознаешь, годы счастья были детством. В школьный скверик ты захочешь возвращаться. И тоска по беззаботию, по родительскому дому. Вдруг нет-нет, да и забросит к ним, к любимым и знакомым. Вечер встречи, дискотека, сын и дочка и собрание. Жизнь по кругу, словно белка. Школа, залом ожидания, всем становится пред рейсом. В мир, где ты уже учитель. С праздником ликуй и смейся. Пусть студенчество случится. Сразу я означу, это Да. наша Оля. Подумай. Чем младшая Была была. пока. Сын закончил 11 класс, да. И куда дальше? Ну, Полоцкий пока. Ну же вообще создал. Хочешь? Может, ты забыла, что заглянем в Слушайте, паспорт? Да. Ну, я иду с больницы, меня поперло, как называется. Иду я к доктору. Здоровье не в порядке. Виски сжимает и спина болит. Ну, что ты хочешь на 7-м десятке? С иронией вдруг врач мне говорит. Врача ирония совсем мне непонятна. Да не 17, но и не 105. Была б другая, фраза мне приятна. Вам рано ползать, пробуйте летать. Не верю паспорту, врачам с иронией. Себя любую буду принимать. И чтоб судьба мне в жизни не отмерила, рук никогда не стану опускать. Злые тетеньки, закройте варежки. Бегу, смеюсь, не смейте осуждать. Страданий чашу я свою уж выпила и заслужила, чтоб не ползать, а летать. Знаете, я заслужила летать. Ну, принимаете меня, поэт? Я-то еще не поэт. Принимаю. За этим столом одни поэты. Или будущие поэты. Да, ну, может быть. Ну. Еще? Это был Не, поэт, что читает Куда вы свои еще глаза. сходили, что вас поразило? Да, была в санатории, О, иду. так, это вот... Не, я иду гуляю.
И вдруг слышу девушка. Ну, думаю, это ж не мне. Нет, Там, это к там вам. лет Нет, 40, это к там вам. лет 20. Это не к Опять ним. девушка. Ну, я оборачиваюсь, а кого вы зовете? А мужчина такой, ну, далеко в возрасте, за 70, говорит. Ну, вас, конечно. Я говорю, какая же я девушка, мне уже 2 раза по 30. Он говорит, ну, так вон та, которой 40, это моя дочка. Вон, которая 20, это моя внучка. Когда мне было по 30-ку, вам было по 20-ку. И для меня вы будете девушкой. Ну, пришла у корпуса, у меня сразу подперли стихи. Мне уже за 60. Да. Мне, да вот, сейчас, мне уже за 60. Ага, мне уже за 60. И вряд ли что обломится. И гулять приходится одной. Разрешите, девушка, с вами познакомиться? Вдруг я четко слышу за своей спиной. Девушка, смеетесь? Спросила у мужчины. Мне 2 раза по 30. Для смеха нет причины. Я прошу вас очень... Нет, извините, если просьба моя вас огорчила. Вам было под 20-ку, когда мне 30 было. Те, кому по 20, это мои внучки. Те, кому по 40, девушки, конечно. А мои ровесницы для меня останутся девушками юными навечно. Я поняла, что у меня для грусти нет причины. Если девушкой зовут, меня еще... Мы знаем, какая жизнь была там в вечерах на хуторе в Диканке. Читаем блоком и представляем начало 20 века. Вот вы читаете. Через 50-100 лет кто-нибудь поймет, в каком времени, в какой жизни вы жили. Это меня очень интересно. Вот с этой точки зрения я лично никогда не смотрел на то, что это. И я попытался, ну, может это и снимать не надо. Хорошо. Называется стихотворение. Сейчас скажу. Сейчас. О, я хочу жить в Беларуси. Я хочу жить в Беларуси, где над соснами расцвет, где тоске, печали, грусти и хандре. Причины нет. Здесь стабильная зарплата и борьба за урожай. Пусть живут здесь не богато, уникальный этот край. Здесь покрашены бордюры, здесь обкошены газоны, здесь на месте все скульптуры. Здесь для грусти нет резона. Здесь прекрасная природа и талантливые люди. Пусть любое время года счастье в Беларуси будет. Здесь субботники проводят. Здесь окрашены заборы. Ночью фликеры здесь в моде. Здесь костелы и соборы. Здесь не сладко тунеядцам. Но что-то неправда, скажите. Я постарался не обмануть ни одной, вот как я это чувствую. Ценз растет, здесь пенсионный. Кому-то повезло, а нам вот нет. Сны хорошие здесь снят под ритмичный стук вагонный. Я хочу жить в Беларуси, где волшебные закаты. Нету места ей для грусти, вдохновению нет преграды. И живу я в Беларуси, и встречаю дни и годы. Не ищи в стихи аллюзий, пожелай стране свободы. Пожелай народу воли, чтобы радуга над речкой, чтобы была счастливой доля в селах, городах, местечках. Можно понять, через 100 лет, где мы жили, в какое время? О любви красиво пишут в книжках, но совсем другая наша жизнь, вроде бы и доброй, и хорошей. Слов красивых много говорил, но в одно прекрасное мгновение улыбнулся, предал и забыл. Что же, в жизни всякое бывает, только в этом виновата ты, что ушла своей судьбы не зная, и швырнула под ноги цветы. Звать тебя, малыш, не стану, за тобою вслед не побегу. Лучше уж совсем один останусь, а тебе лишь память сберегу. Ну а ты, сама с тобою, Бог тебе судья, и все на то. Все, что было, все ушло с тобою. Только боль осталась на потом. Молодец. А можно я про лето? Цветут повсюду незабудки, божьи коровки на траве, и все пропитано нектаром, который в воздухе кружит.
В природе каждый ищет пару. Время такое, жизнь кипит. Вино — прелюдия, а после либретто будет и финал. Мозг отключен, а колокольчик звенит от ветра. Не устал, хрустальный, хрупкий, очень нежный. Мелодия любви звучит. А день волшебный, безмятежный, все к единению манит. Слились все звуки воедино. Природа, страсть, любви порыв. И мир такой неповторимый, поймешь ты сам, нектар и спив. И еще такой вот бабочка называется. Бабочка присела на цветок, крылышки сложила, отдыхает. Пестрый и красивый мотылек без устали ведь целый день порхает. Пленяет меня чудной красотой, зовет полет мою мечту и душу. Туда, где рай, далекий, неземной, никто идиллию такую не нарушит. Я зачарованно на бабочку смотрю, нет ветерка, ни шороха, ни звука. Обожествляю мир, ценю его, люблю. Он рядом, близко, протяни лишь руку. И я стою, мир замер, тишина. Застыло это чудное мгновение. На бабочку смотрю, я не одна. Мне в жизни радость, также утешение. На крышу называют. Оторвись от суеты. Полезай на крышу ты. Удивительней и краше панорама с крыши нашей. Станет небо к тебе ближе, если постоишь на крыше. Видишь медленный рассвет, поздней осени привет. Слышишь шум людей, машин, коль на крыше ты один. Видишь улицы, дома, поле, леса, бахрома. На ладони городок, перекрестие дорог. Чище воздух, ближе даль, скоростная магистраль. Удивительный пейзаж, необычный антураж. Школа, церковь, стадион, площадь, наш микрорайон. От вокзала поезда ниоткуда в никуда мимо крыши пробегут, за собой позовут. Тут захватывает дух, тут иные взгляд и слух. Город яркий карнавал, восхитил, очаровал. Тут шагаловский мотив проявляет креатив. Нет тут бед и неудач, заиграет вдруг скрипач. Станет горпоселок ближе, если ты стоишь на крыше. Вид пером не описать. Ну пора уже слезать. Вы работать не хотели ни черта, лишь бы... Я очень устал и стал оглядывать горизонт. Кто мне поможет? Хотя б якого. Я вам скажу на фон свого жадання. Яно другое, бо не тая змога. Раней хотів пригожого кохання, а сьогодні хочеться хоча б якого. Уже некрасиво, не надо. Не люблю девок. Выйди меня, узрост подых. А годы по кумполу все бьют. Не люблю я девок молодых. Не люблю, хоть годы не дают. Спочатку було слово, як казана не раз. Со слов же поступово на свет з'явився сказ. Так что, кто же у яго есть свой сайт. У него Миронович. Михась Миронович. У него... Ложику я вот Миронович Да. его читала. Как зовут? Михась Константинович Миронович. У него зять программист какой-то там очень. Вот он там создал этот сайт, он такой красивый, интересный. Для этого нужно встать. Бабочки, бабочки, легкая па. Без волшебства, только как тут без магии? Нежный цветок вспышкой в небо упал. Кружится, кружится, чертит зигзаги. Дышится, дышится, крылья души я распускаю под солнцем шафрановым. Бабочки, как же вы все хороши. Вольностью, вольностью лечите раны вы. В памяти, будьте всегда. Что нам года, дорожим мы минутами. Я улетаю почти в никуда. С ветром, что создан бабочканутыми. Неологизм, да. Неологизмы, кстати, да, я узнала про неологизмы тоже на этом слово в этом клубе. Ну вот видите, не все, не вот, не один раз вот, и один раз все. Никаких
Помогать, я не знаю, что это образец. Вот тебе понравилось, тебе душевно. А мне равнодушно. Нет. И тем более, Я бы